Я видела быстро, родился у и по дали помочь, что-то не было. помоги мне хотя бы там, вот, петлю, там, Она выходит, он на путь, вот так, показывает, и все, и швырка обратно в То есть, жизни я видела, что там не будет. Кровию разрушили брат Максима и Галины. Когда берет сдавал или берет по деревне, по идее, люди работящие. тут получилось совершенно наоборот. При расплате камни камера детей, что на раз, что он приходил к я как то дошел там, перепаду, и до сих пор Даже сейчас рождание между бывшими супругами не утихло, и больше всех из-за нее страдает их сын Даниэль. Я не хочу возвращаться к маме, кто хочу жить с папой. Мама, она с делает уже но внутри она всегда не тот, всегда начекается, матом посылает. Папу говорили, что не надо, нельзя его называть папой, за это дни. В нашей следующей программе впервые за долгое время все участники этой семейной драмы соберутся вместе, чтобы решить судьбу 9-летнего Данила Николаевича.

послушаем, специальный комитет не знает, почему произошло боль, срочная, мина, в Китае. Школьная борьба превратилась в криминальную учитель учительница музыки заказала в Китае. Слушаем, как открывается, дом, как в на 20 припущен северно в северного Гагаринского океана. Влез к наживу в Лондоне отрабжено вкуснейшее любезное насыщенное. Важный переговор в Кремле. в Москву с визитом прибыл молодым генерал Греции Олег Шест-Цыпр. Сегодня его первая встреча с Владимиром Путиным. На повестке дня весь полблюз двусторонних отношений, а также международные а проблемы. Подробности переговоров предпочитает на Тимурова. Официальный визит Алексиса Ципроса начался с продолжения в к могиле неизвестного солдата. На встрече с Владимиром Путиным он отметил, что высоко оценивает вклад двух стран в общую победу над фашизмом он был дань памяти миллионам людей, которые погибли за победу своего народа. Как вы знаете, Греция по отношению к своему населению принесла самые большие потери. Владимир Путин, в свою очередь, заявил, что у двух стран давние партнерские отношения, причем основаны они на общих духовных корнях. В России и Греции преобладает православное население. Президент особо подчеркнул, что ему приятно принимать гости и запись в преддверии празднования Пасхи. Путин отметил, что основной темой переговоров, прежде всего, станет экономика. Совсем недавно Россия была ведущим такое количество партнером Греции, где она первое место в вот, торговом обороте. И с 19 по 2013 год товарооборот между нашими странами вырос более чем в два раза. Но, к сожалению, в прошлом году сократился сразу на 40 Поэтому, конечно, мне кажется, что ваш визит как нельзя кстати вовремя, потому что мы должны проанализировать, что мы могли бы вдвоем сделать для того, чтобы восстановить прежний темп роста. Между нашими народами существует глубокая внутренняя связь, она сохранилась до сих пор, независимо от внешних обстоятельств. И действительно цель моего визита сегодня придать нашим отношениям новое содержание во благо наших граждан. Снижение торгового оборота произошло из-за введения России ответных мер в отношении стран Евросоюза, которые ввели санкции, при том, что сельское хозяйство – это основа экономики Греции. Большинство ее были ориентированы именно на российский рынок, а сейчас оказались на грани разорения. Ожидается, что на переговорах как раз таки обсудили ряд предложений о возможном ослаблении эмбарго в Греции. Кроме того, были затронуты отношения по линии ЕС, в том числе в контексте украинского кризиса, а также ситуация в Сирии и в Латвии

две трети всех потребностей Греции в природном газе. Uh -huh. Естественно, коснулись и перспектив реализации крупного инфраструктурного проекта, который мы называем «Турецкий поток», ключевого проекта по транспортировке российского uh -huh. газа через Турцию на Балканы, возможно, в Италию, в Центральной Европу. Новый маршрут обеспечит потребности

и в культуре нашей компании, по-моему, она устроена. совсем ушла? В 2016 году в Союзе принадлежит одно и то же руководство интересами, а не придуманными принципами. Об этом говорил сегодня. Министр иностранных дел России Сергей Лавров в итоге переговорил с самым коллегой Эдвардом Монбандианом. Была слава главы мира, в современном мире только объединение, учитывая его статистические интересы, как там есть, так и в Евразии, тоже Союза первым шагом могло бы стать создание единой зоны свободной торговли, предложенной Владимиром Путиным еще год вот назад. Попытки экономической дали в России не европейских А... Что касается конкретно санкций, то, что страны все больше и больше количество Ну, страны, знаю, -то, а невролог кто это, сейчас? Квалификации санкций как контрпродуктивного жеста и решения Евросоюза означает только, что они начинают исходить из своих национальных интересов, а не из тех постулатов, которые вы не пытаетесь навязать. Вот да сколько ты будешь? Десять дней? И потом вот, в нашей программе, а Николаева, Николай Леонид, вот еще американцы, нет, не полиция. Ну, Николай Леонид, Николай Ну ладно, Ритуля, тогда хорошо, что позвонила. Пока у меня... Утверждает, Если Европа по-прежнему будет бездействовать, Украина русская, Европа запрещена по сути беженцев, после чего заявляет, что европейских европейские друзья Путина обеспечат смягчение антироссийских санкций. Однако это будет означать конец Евросоюза как мировой и политической силы. Чтобы не допустить этого помимо Сороса, необходимо сделать все, чтобы поддержать новую Украину в пользу военной конфронтации с Россией. Он вырос, у нас тут широко скидывали маску человека другого профессионального русофоба, Дмитрия Близнецкого. За тот сил шестого он бы предлагал учитывать интеллект России, для чего, кстати, гарантировать Россию и присоединение Украины к НАТО. На самом деле очень интересно, что же именно было в ключевую идеологию американской внешней политики. Я шесть лет, а мне это дело не давало покоя. Да все, теперь я хочу все уладить.

но а это, это Павел, может ответить тебе будущее. Смешно думать, что старик Грязинский не жил для больше, чем старик Сор. Просто матерый политический спекулянт Грязинского понимает эту идею больше, чем финансовый спекулянт Сор. А понимает он то, что вставка на победу стоит в мире. И вот самый интересный пассаж старикам Башковым. Неужели на войнах обогнала Шмидт? Мы достаточно хорошо знаем что Не Россию

Потому что не факт, что через 3-4 года покупку будет более приемлемым для них, если вообще они будут. Потому как Америка предложила России очень жесткий тест на то, является ли она мировой долиной. И в Землести серьезно опасается, что она Россию этот тест выдержит. Однако до свидания. по данным ополчения украинские военные за путь 45 раз на русские тишины, как сообщили в Минобороны ДНР, обстрелили на населенные пункты портах, город, крайне конец, Варатош, а также посел Широкина, под Мерупелем. Тоже посел на Донецкой Республике утверждают, что один боец ополчения был убит, трое ранен. Также зафиксирована переброска нового тяжелого вооружения в службу безопасности. Данное нарушение приведено в отчет мониторинг военных ОБСЕ. Международные наблюдатели также инфицируют районы под контрольной силой ополчения сегодня э, такой патруль выезжал в один из э, пунктов временной дислокации вооружений. Они подтвердили, что вооружение там находится. Они проверяют паспортные данные каждого типа вооружения, сверяют с теми, которые были изначально. Претензий к нам с их стороны еще ни разу не поступало. Украинские силовики отпустили из плена и романаха Феофана. 3 марта он был похищен из монастыря Украинской Голославной Церкви Московского Патриархата. Обитель находится в Волновахском районе Донецкой области. Эту территорию контролируют украинские военные. Сегодня кстати, сайте я рассказал, что ему пришлось пережить. Это были выпуски, это было то, что... Ну, как показывают, в Америке, в Гуанбанове, там, когда водой поливают, топят, вот, когда бьют бита когда попало. При всем при что руки за спиной развернуты на ручники. Просто выдавали показания и говорят, было то-то и то-то. И пока не получат положительного ответа, продолжается это поливание водой конфликта целом наблюдается, соблюдается, поэтому сейчас в основном за разумом чувства людей. Здесь очень украинская власть, не заходить для этого обращаются к истории. Точнее, превращать историю из в науки в инструмент пропаганды. Подробности мы взяли в для учителей на 40 страницах и дополнительных параграф в учебнике, ценные указания, как преподавать и как правильно понимать новейшую историю Украины. напечатали в Киеве, чтобы на не потому что вы не забыли. А Майдан, например, создал путевский центр мирного соприкосновения. А мне стоит обидеть всех человек в отчет! Мир одинок в А мы воювалками! В идеи революционного Это словосочетание у книги «Любимая» предъявляет даже не сомнительная терминология, а откровенное искажение фактов. Вот, например, деятельность Славянска. Разрушены дома, дороги, емкость. Освобожденные украинские армии Славянск, Кромогорск, Мариуполь и другие города остались преимущественно целыми и невредимыми. Каждая страница как агитационная листовка, которая является следствием этого государственного переворота. Все делается для того, чтобы не просто оправдать антикоррекционные действия, а еще и показать их как самое важное влияние в истории. Это такой обман, положенный в основу новой мифологии. Кажется, автором не перед живыми очевидцами, не перед памятью погибших. Иначе как объяснить ростовку страшных событий в Одессе? Одно, согласно одной статистики, началось вовсе не на с нападения на попадали майданский митинг. Западали, оказывается, на сторонников майдан.